честь. Что ты знаешь о чести? Ты, ни разу не испытавший страх. Пойми, что такое честь, и лишь потом называй себя воином. Пойми это до того, как выберешь путь, где каждый неверный шаг — это смерть. Путь, который закончится лишь когда ноги откажутся слушаться, а сердце остановится. Путь, где печаль идет рука об руку с болью, а слава обогрена кровью. На этом пути не свернешь назад. Этот путь устлан телами врагов и соратников. Он приведет тебя, не свернув ни разу, прямо в объятия смерти. Ради имени, данного тебе, ради твоих потомков, ради чести.